Привет. Попал в метель февральская. Сейчас вот между посадок ничего. Сейчас заедем в пустое место где-нибудь между посадок. Тут мраки, блядь. Все белое кругом. Но тут еще сейчас посадочка что-то включился не там. Ну ладно, подождите немножко. Что-то рассказываю. Сейчас пораньше с работы выехали. Ничего, тут что-то меня испугали, что тут мраки. Ну, сейчас ехал, не видать, метра не было видать. Все-таки где посадочки более-менее вот можно ехать. О, машина. Откуда она тут, блядь? Кстати, в телефон лучше видать, чем на самом деле. И можно через телефон глядеть, блядь. Там мараки кругом, смотри. Там белый все, блядь. А так-то вот тут что-то есть. Ну тут, о, блядь, ебать, корю. Поля дует, все сметает. Вон машину не видать. Я вижу, а телефон еще не очень. Все на аварийке едут. Вообще пиздец. Ебать, куда ехать-то нахуй? А еду, блядь. Ой, блядь. Пиздец, нахуй. Скорость, но держу, в принципе, ладно. Заезжай в них, бух, пелена. Ничего не видать, нахуй. Потом раз-раз, чуть-чуть пригляделся, ничего. Обочина немножко черная. Если бы обочина не была черная, сейчас вообще жопа была бы.